Семенченко, что происходит сейчас? Добрый день, вернее вечер уже. Сейчас только что закончился митинг под администрацией, то есть под горосполкомом. Люди вышли сегодня, ну, порядка тысячи человек, для того, чтобы прийти в избирательную комиссию, которая сегодня должна была в 16.30, уже после так называемой инаугурации псевдомэра Вилкула, рассматривать жалобы на фальсификации. А, люди а, пытались зайти а, в здание исполкома мирно, спокойно. Ну, дело в том, что им этого сделать не дали. В итоге зашел я вместе с телевидением. А, мы увидели, что практически весь исполком набит милицией, спецподразделениями и а, людьми специфической внешности в капюшонах, спортивных штанах, ну, в основном детей тушек. На камеру я задал вопрос, кто вы такие. То есть они убегали, пояснить не могли. Комиссия отсутствовала а, и в первом, и в втором помещении. И параллельно а, вчера, когда одну из жалоб удовлетворили на фальсификацию и решили сделать пересчет голосов, пересчет голосов был назначен на 8 утра. В 8 утра комиссия не собралась, потому что якобы не было кворума. В 9 часов при попустительстве местных представителей... А, политических сил наших партнеров, это блока Петра Порошенко, радикальные партии, э, Батьевщины. Я имею в виду, они дали кворум Вилкулу и позволили при куче жалоб на фальсификации, при признанных жалобах, при нерассмотренных жалобах признать его мэром. Две партии, э, самопомощь и укроп э, вышли из зала. Сила людей отказалась принять принимать участие э, во всем этом. Значит, сейчас идет а, пересчет голосов по тому участку, где признали, результат, ну, признали что есть основания считать, что а, были фальсификации. А, есть информация от наших представителей, что не дают возможность сделать фото и видеофиксацию. Мы сейчас освободились после митинга, взяли с собой представители мониторинга миссии ООН по правам человека в Украине и с народом депутатом Маркевичем выдвигаемся туда. Там сейчас находятся три депутата топоблока, которые руководят процессом. С ними мы уже вчера вынуждены были вступать в рукопашную на митинги, потому что когда комиссия 6 часов спряталась от людей в здании, мы были вынуждены открыть окна, чтобы тот митинг, который был прямо под окнами, чтобы люди видели весь этот беспредел. Сегодня на э, митинге, который закончится полчаса назад, принято решение людьми дать э, комитет, поставлены палатки по возле исполкома. Люди готовы выходить, готовы занимать э, те э, помещения, которые принадлежат коммунальной собственности, находиться там, общаться со своими депутатами, чтобы их услышали. Э, вчерашний митинг прошел без единого битого человека, без единого разбитого стекла, без единой оторванной пуговицы. И я хочу сказать, что жители Кривого Рога показали пример не только неравнодушие, не только э, воли, они а очень интеллигентные и терпеливые люди, потому что 6 часов их не пускали в помещение, стоять на холоде, не пускали даже женщин. Это пример для всей Украины, что действительно люди не разочаровались, люди готовы бороться за свои права. Люди требуют пересчета голосов, люди, люди требуют прекращения беспредела. И э, если будет продолжаться все дальше, они готовы даже требовать введения веского цивильной администрации. Потому что это лучше, чем то, что творилось у них на протяжении всех этого времени. Коррупция, кумовство полного русский мир все это мы видели на Донбассе. А, Семен, С Семен, можете уточнить, какой администрации введение а, Сейчас а, люди на полном серьезе без всякого там моего моей подсказки на митинге начали требовать введения визского-цивильной администрации mm. в роде. если а, выбор депутата, вернее выбор мэра, которого действительно за которого голосует народ, будет невозможен. И это вызвало бурные аплодисменты. Я очень удивился, потому что подобные администрации вводятся в зоне АТО, там, где власть, условно говоря, ну, или отсутствует, либо сбежала, либо ненадежно. И люди, э, понимая, что они могут и не добиться этого, ведь все суды и вся система в руках клана Юкулов, они аплодируют, они требуют таких вещей. Я сказал, что навряд ли э, это вам нужно, потому что если уже вы смогли выйти и отставить свою позицию, то я думаю, что... власть, которую вы выбрали, была проведена в присяге. всем.